поможем, поможем. А также все, все остальные. У нас сегодня на линейке первачки и школа с 5 по 11 классы. Начальная нашу школа открывает учебный год в втором корпусе. Уважаемые гости, уважаемые родители, я рада всех приветствовать в этот сентябрьский день. Погода нас выручает, два дня был дождь, но сегодня, слава богу, солнце более-менее, дождя нет. У всех хорошее, надеюсь, настроение. Я очень надеюсь, наши любимые ученики, что вы за лето отдохнули. Очень надеюсь, что отдохнули за лето ваши родители, чтобы с новыми силами поддерживать вас в новом учебном году. Он будет непростой учебный год. Наша школа пополнилась новыми учениками. У нас в этом году три первых класса, три пятых класса. Это необычно для нашей школы мы рады всех приветствовать, кто пришел к нам учиться с открытым и добрым сердцем, кто настроен на диалог, на то, чтобы получать хорошие прочные знания для себя, для своей семьи, для своей школы, для своей Родины. С удовольствием приветствую наших первочков. Я очень хочу, чтобы учеба для вас была интересной, я бы даже сказала веселой, чтобы на следующий год вы не говорили, что я не хочу в школу, а наоборот – я хочу в свой класс, к своему любимому учителю, своим любимым друзьям. Я особенно приветствую 11 класс. У вас последний учебный год. Вы, наверное, пока еще это не осознаете, мои хорошие. Вы наш золотой резерв. Я очень надеюсь, что вы поддержите лучшие традиции школы и, возможно, откроете какие-то новые. Я очень на вас рассчитываю. Мы вас всех любим. Поддерживать будем весь год. Надеемся, что вы нас не подведете. Я с души желаю всем-всем ученикам нашей школы хорошей учебы прежде всего, хороших дружеских отношений. Наши учителя готовы к занятиям, они по вас точно соскучились. Но грустно не будет никому, я надеюсь, грустно. Главное, чтобы все было по-доброму, от чистого сердца. Всем хорошего здоровья, хорошего начала учебного года, благополучия в семьях и всего-всего самого доброго. А сейчас у меня есть еще несколько слов. Я должна поблагодарить людей, которые очень... Человека, вернее, который очень долго трудился на... на... по должности заместитель директора по воспитательной работе много лет. Огромное спасибо Болотовой Ольге Николаевне. <свес> Ольга Николаевна, прошу сюда, ко мне, прошу сюда. Ольга Николаевна. Наша любимая Ольга Николаевна, огромное спасибо за такой долгосрочный труд, благотворный. Ольга Николаевна остается преподавать свою любимую математику и становится классным руководителем 5 Б-класса. Грамотно Скользкие чуть позже. А я хочу представить замдиректора по воспитательной работе, которая вступила в должность сегодняшнего числа. И это Екатерина Валентиновна Брайковская. Прошу любить и жаловать, все мы Екатерину Валентиновну как социального педагога, так что у нее функции сегодняшнего дня расширяются.